السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता से पिछले जुमे मैंने बताया था कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ассаламу алейкум ва рахматуллах. की विलादत व सादत के हवाले से В позапрошлую пятницу я говорил о том, что в связи с датой 12 числа месяца Рабиуль Авваль, то есть днем счастливого рождения святого пророка, мир и Аллах да пребывает с ним, в Пакистане проводятся собрания и митинги, и есть большая вероятность, что на них мало будут говорить о жизни и любви к святому пророку, мир и Аллах да пребывает с ним, а больше будут злословить и ругать матерными словами обетованного Мессии, и имама Махди, мир ему, и его общину, и особенно в Рабве. И согласно полученным нами отчету оттуда, так и произошло. На улицах Рабвы были проведены митинги, на которых злословили в адрес обетованного Мессии и Махди, мир да пребывает с ним, и его общины. Этим людям позволено говорить все, что им вздумается, в то время как мусульманам Ахмади не разрешается даже упоминать имя Аллаха и его посланника, мир и Аллаха да пребывает с ним. Как бы то ни было, таково ремесло скверных богословов. Всевышний Аллах да окажет милость народу Пакистана и освободит его от мертвой хватки так называемых богословов. Злословить и ругают матерными словами, вот в чем заключается деятельность этих так называемых богословов. И пусть они продолжают заниматься этим, но этим они нисколько не смогут помешать развитию и прогрессу общины. Более того, всякое противодействие противников способствует дальнейшему развитию общины. Сейчас я представлю вам несколько цитат из Писания обетованного Мессии, мир ему, из которых станет ясно, каким высоким статусом и достоинством обладает святой пророк, мир и Аллах да пребывает с ним, и как сильна любовь обетованного Мессии, мир ему, к своему повелителю и к тем, кто ему подчиняется. В этих писаниях вы увидите примеры всего этого. Посмотрите, как с одной стороны эти противники злословят в адрес обетованного Мессии, мир ему, и как с другой стороны он рассказывает о достоинствах святого пророка, мир и Аллах да пребывает с ним. Рассказывая о преимуществах святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, над всеми пророками обетованного Мессии, мир ему, сказал: факт заключается в том, что самым достойным из всех пророков является тот пророк, который является самым великим воспитателем. То есть тот человек, благодаря которому устранены самые великие смуты, и который восстановил на земле утраченное единобожие, которое перестали исповедовать. Тот, кто одержал победу над всеми ложными религиями. С помощью убедительных доказательств и доводов он удалил сомнения всякого заблудшего и устранил подозрения всякого безбожника. И он заново даровал средства истинного спасения с помощью учения верного руководства. Поскольку принесенная им польза и благословение больше, чем у кого-либо другого, поэтому его статус и степень выше всех. Теперь посмотрите, о чем говорит история, и Небесная книга тоже свидетельствует об этом,
И, о имеющие глаза, вы сами видите, что тот пророк, который, согласно этому принципу, является самым достойным, это Хазрат Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это цитата, взята из книги «Обетованный Мессии», мир да пребывает с ним, Барахини Ахмадия, то есть доказательство Ахмада в пользу истинности ислама. Затем рассказы о благородной нравственности святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, обетованный Мессия, мир ему, сказал: Хазрат Муса, мир ему, в терпеливости и кротости опередил всех пророков сынов Израиля. И ни один из сынов Израиля, включая Мессию, то есть Иисуса, мир ему, и всех других пророков, не достиг такого же высокого статуса, которого достиг Хазрат Муса, мир ему. Тора подтверждает, что Хазрат Муса, мир ему, был наилучшим и выше всех в мягкости, кротости и других качествах высочайшей нравственности, то есть он был выше и лучше всех израильских пророков. В книге «Числа» из Торы, глава 12, стих 3, написано, что Муса, мир ему, был самый кроткий и терпеливый из всех людей на поверхности земли. Так что Бог похвалил Мусу, мир ему, такой хвалой, которого не хвалил никакого другого пророка из сынов Израиля. Но те высочайшие нравственные качества печатей пророков, то есть пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о которых рассказано в Священном Коране, в 1000 раз выше нравственных качеств Хазрата Мусы, мир ему. Потому что Всевышний Аллах сказал, что Хазрат, печать пророков, то есть пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, вобрал в себя все высокие нравственные качества, которые были в каждом из пророков по отдельности. И он сказал о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: «И воистину, ты, несомненно, обладатель самой высокой нравственности». Сура Аль-Калям, аят 5. Согласно арабскому обычаю, фразеологии, когда что-то восхваляется с использованием слова «азим», этим указывается на предельное совершенство этого. Например, если говорится, что это дерево азим, то это означает, что оно настолько широко, высоко и могуче, настолько, насколько только можно представить. Таким же образом, смысл этого аята заключается в том, что какими только наивысокими и несовершенными качествами может обладать человеческая душа, всеми этими качествами обладает душа Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. То есть эта хвала настолько высокой степени, выше которой быть не может. На это же указывается в другом месте Священного Корана, в котором говорится: «И милость Аллаха к тебе наивысшая». Сура Ан-Ниса, аят 114. То есть милость Аллаха к тебе наивысшая, и никакой другой пророк не может достигнуть твоего уровня. Такая же хвала в качестве предсказания о святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям, содержится в 45-м псалме Давида, мир ему, в котором говорится, что всесильный Бог, который является твоим Богом, помазал тебя маслом радости больше всех твоих товарищей, то есть всех других пророков. Эта цитата тоже была взята из книги обетованного Мессии, мир ему, Барахини Ахмадия. Затем рассказы о высочайшей степени света, который был дарован святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Тот величайший свет, который был дарован Богом человеку, человеку совершенному, не был дарован ни ангелам, ни звездам, ни луне, ни солнцу, не было его ни в океанах и ни в реках земли, не было его ни в рубинах и ни в бриллиантах, ни в изумрудах или гранатах, не было его ни в чем земном или небесном. Но он был только в человеке, человеке совершенном, нашем вожде и повелителе, вожде всех пророков, вожде всех живых, Мухаммаде избраннике, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в личности которого соединились самые лучшие качества, и который является самым совершенным человеком, стоящим выше всех и превосходящим всех. Свет этот дарован этому человеку
и всем чем-либо похожим на него, в соответствии с их духовной степенью. То есть тем людям, которые хоть чем-то похожи на него. И этим в его наиболее полном и совершенном проявлении был наделен только наш вождь, наш повелитель, наш наставник, неграмотный пророк, правдивый, истинность которого засвидетельствована, Мухаммад, избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Всевышний Бог сам говорит об этом в Священном Коране. Скажи: «Воистину, молитва моя, и жертва моя, и жизнь моя, и смерть моя ради Аллаха, владыки миров. Нет у него сотоварищей. Так повелено мне, и я первый из покорившихся ему». Сура Аль-Ан'ам, аяты 163-164. То есть с начала мира до его окончания нет ни одного подобного мне совершенного человека, который бы настолько растворился в Аллахе и который полностью выполнил доверенное ему. Хазур поясняет, это означает, что все те дела, которые Аллах поручает человеку, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, выполнил самым совершенным образом и исчерпывающим способом. Далее, обетованный Мессия, мир ему, продолжает. В этом аяте содержится ответ тем незнающим единобожникам, которые имеют такое верование, что преимущество нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не полностью доказано, и для подтверждения этого они представляют слабые хадисы и утверждают, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, запретил оказывать ему предпочтение перед Юнусом бин Мата. Но эти незнающие не понимают того, что даже если этот хадис является достоверным, Хазур объясняет, во-первых, неизвестно, является ли этот хадис достоверным, но даже если этот хадис достоверный, то это является проявлением его смиренности и скромности. Это является его постоянным образом действия, его поведения. Для каждого дела есть свое время и место. Если какой-то праведный человек в своем письме пишет «ничтожнейший из рабов Аллаха», то делать из этого вывод, что этот человек является самым презренным и плохим из всех людей, даже более чем идолопоклонники и самые порочные, является проявлением незнания и злодейством нафса, то есть темной стороны души. Надо внимательно посмотреть на то, что Всевышний Аллах называет святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, первым из покорившихся и вождем всех покорившихся и повинующихся Аллаху, и самым первым из выполняющих доверенное им Аллахом, доверенное ему Аллахом. И если после этого у человека, верующего в Священный Коран, какой-то повод оспаривать высочайший статус святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Всевышний Бог в вышеприведенном аяте установил высочайшие степени ислама, и самой высокой из них Он назвал ту, что Он даровал природе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Субхан Аллах, пречист Аллах, о, насколько велики достоинства Твои, о посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. На языке фарси есть стихотворение Муса и Иса, оба они из Твоей группы, и они идут по этому пути благодаря Тебе. Всевышний Аллах говорит своему посланнику, саллаллаху алейхи вассалям: «И знайте, что это мой прямой путь. Следуйте же ему, и не следуйте другими путями, чтобы не отделили они вас от Всевышнего Бога. Скажи им: если вы любите Всевышнего Бога, то следуйте за мной, то есть следуйте по моему пути, который является высочайшей истинностью ислама. Тогда Всевышний Бог полюбит вас и простит вам ваши грехи. Скажи им, что мой путь состоит в том, что мне повелено, чтобы я вручил всего себя Всевышнему Богу и полностью покорился владыке всех миров, то есть растворился в нем. И поскольку Он является владыкой всех миров, я стал слугой всех миров, и чтобы я полностью принадлежал только Ему и следовал по Его пути. Поэтому я всю свою сущность и все, что принадлежит мне, подчинил Всевышнему Богу. И нет у меня теперь ничего. Все это принадлежит только Ему». Это свидетельство высочайшего статуса святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и его прекрасный образец. А теперь посмотрите на те примеры, которые показывают наши противники. В то время как святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям,
пришел с милосердием для всех миров. Эти люди подвергают мучениям людей, произносящих калиму, то есть символ исламской веры. Ля иляха илля Мухаммаду Расулуллах, то есть нет достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад ислам есть посланник Аллаха. Прочитанная мной цитата, говорит Хазур, была взята из книги обетованного Мессии, мир ему, «Зеркало совершенств Ислама». Айна камаляти Ислам. Затем, рассказывая об изобилии милости и обширности пророческой миссии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Мессия обетованный, мир да пребывает с ним, говорит: Бог Моисея, Иисуса, мир им, и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является одним и тем же Богом, а не тремя богами. Но в одном и том же Боге проявились три разных качества. Поскольку мужество Моисея, мир ему, ограничивалось сынами Израиля и фараона, поэтому по отношению к Моисею, мир ему, и проявление могущества Бога было ограничено. Если взор Моисея простирался бы на весь род человеческий в его время и во время будущее, то учение Торы не было бы настолько ограниченным, каким оно является в настоящее время. Таким же образом, мужество Хазрата Исы, мир ему, было ограничено только несколькими иудейскими племенами, которые он видел. Его сострадание не имело никакого отношения ни к другим народам, ни к будущим временам. Поэтому проявление Божьего могущества в его веровании тоже было ограничено его мужеством. И в будущем была наложена печать на Божье откровение в их религии. И поскольку учение Евангелия было направлено на исправление пороков нравственности и морального облика только иудеев, то оно не было обращено на другие беспорядки, распространенные в мире. Поэтому Евангелие не может исправить всех, а исправляет только тех иудеев, которые были пред взором Иисуса, мир ему. А к тем людям, которые жили или будут жить в других странах, Евангелие не имеет никакого отношения. И если бы учение Евангелия обратило свое внимание к исправлению всех народов и нравов, то его учение не было бы таким, каким оно является сейчас. Но очень жаль, что с одной стороны Евангелие является неполным учением, а с другой стороны были измышлены ошибки, причинившие огромный урон, заключающийся в том, что беспомощного человека стали считать Богом. И, измыслив доктрину искупления, они закрыли двери всех попыток собственного исправления. К несчастью, теперь христианский народ охвачен несчастьями двух видов. Во-первых, они не могут получить помощь Всевышнего Бога посредством откровений, потому что, согласно их вере, на откровение уже наложена печать. И, во-вторых, они не могут двигаться в делах практического исправления, потому что доктрина искупления препятствует всем их стараниям, усердию и попыткам. Но взор того совершенного человека, которому был ниспослан священный Коран, не был ограничен, и в нем не было никаких недостатков. Он испытывал симпатию и сочувствие ко всем. Более того, в его сердце всегда присутствовало совершенное сочувствие к людям, независимо от времени и места, поэтому ему была дарована максимально возможная и совершенная часть проявления могущества Всевышнего Бога. И он стал печатью всех пророков. Но не в том смысле, что в будущем никто не получит изобилие духовной милости посредством него, а в том смысле, что он является обладающим печатью, и без его печати никто не может достигнуть никакого изобилия духовной милости. И для его уммы до дня воскресения не будет закрыта дверь общения с Богом, и кроме него ни один пророк не обладает печатью, только он один есть тот, благодаря печати которого можно получить то пророчество, для получения которого необходимо быть из его уммы. И он был полон решимости и сочувствия к своей умме, и не хотел оставлять ее неполноценной. И он не мог согласиться с тем, чтобы была закрыта дверь откровений, которая является основой обретения глубокого понимания сути вещей.
Напротив, для того, чтобы сохранить знамение своей печати пророчества, он хотел, чтобы повиновение ему стало причиной обретения милости и откровения, и чтобы человеку не из его умы была бы закрыта дверь откровения. Так что в этом смысле Бог назвал его печатью пророков. И тот человек, который своим истинным повиновением не доказывает свою принадлежность к его уме, и в полном повиновении ему не исчезает его сущность, не может получить никакого совершенного откровения и не может называться совершенным человеком, получающим откровение. Потому что независимое пророчество завершилось на святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям. Но исполнительное пророчество, которое зависит от пророка-законодателя, которое означает просто получение откровения благодаря изобильной духовной милости Мухаммаду, продолжается до дня воскресения. Это необходимо для того, чтобы дверь усовершенствования человечества не закрылась, и чтобы из мира не исчезло знамение, состоящее в том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был полон решимости, чтобы двери общения и разговоров с Богом оставались открытыми до дня воскресения, чтобы не исчезли глубокие знания от Бога, которые являются той осью, вокруг которой вращается учение о спасении. Ни из одного достоверного повествования не становится ясно, что после святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, придет какой-то пророк не из его уммы, то есть не мусульманин. То есть он не будет обретающим из его изобильной духовной милости. Эта цитата взята из книги «Хакикат аль-Вахи», то есть истинность откровения. Затем, рассказывая о развитии сподвижников святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, благодаря его молитвам и воспитанию, обетованный Мессия, мир ему, говорит: в сердцах сподвижников Хазрата святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, зародилась сила страстной любви к Богу, и проявленное им святое внимание оказало на сердца сподвижников такое влияние, что они жертвовали собой на пути Всевышнего Аллаха, их головы отсекали, подобно головам жертвенных коз и овец. Разве кто-либо из прежних общин может показать нам подобные явления или явить нам знамение такой искренности и чистоты? Затем, говорит Хазур, обетованный Мессия, мир ему, сказал, что у Моисея, мир ему, и его народа не видно таких примеров. Далее, Мессия обетованный, алейхиссалям, говорит: посмотрите на обстоятельства сподвижников Мессии, мир ему. Все, имеется в виду сподвижников Мессии Иисуса, все апостолы покинули его в трудное время. Ни один из них не проявил стойкости и твердости стоп. Трусость одержала верх над ними. В то время как сподвижники нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалям, находясь под тенями мечей, проявили такую стойкость и проявили такую готовность умереть за него, что читающий об этом человек начинает плакать. Что вдохнуло в них дух такой сильной любви к нему? И чья рука произвела в них такие преобразования? Во времена невежества они были насекомыми мира, и не было ни одного порока и несправедливости, которых бы они не проявили. А потом наступило такое время, когда после следования за этим пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, они настолько сильно притянули к Богу, словно Он вселился в них. Я говорю истину, что это было следствием того внимания, которое проявил к ним пречистый пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое вытянуло их из низкой жизни и привлекло к жизни чистой. И причина того, что люди толпами вошли в ислам, был не меч. Напротив, это был результатом 13-летних сильных рыданий, плача и молитв, которые он совершал в Мекке. И земля Мекки провозгласила: «Я нахожусь под благословенными стопами того человека, чье сердце настолько много призывало к единобожию, что небо наполнилось его рыданиями». Бог является самодостаточным, и его не беспокоит наставление или заблуждение кого-либо. Так что этот свет наставления, который необычным образом проявился на Аравийском полуострове и затем распространился по всему миру, является результатом горения его сердца. Хазур поясняет, это было результатом его молитв, которые вышли из его сердца,
о том, чтобы мир был наставлен. वही तवज्जो उस बात Далее он продолжает. जो उन लोगों को सिफली Каждый народ отдалился от единобожия и оставил его. Однако в исламе продолжал бить источник единобожия, и все эти милости являются результатами молитв святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. साल की आखिर Как сказал Всевышний Аллах, «Быть может, ты убиваешься, что не становятся неверующими». Сура Аш-Шуара, аят 5. की जमीन बोल उठी Причиной того, что в общинах прежних пророков не зародились такого рода праведность и богобоязненность, является то, что у прежних пророков не было такого внимания и такого горения сердца за свою общину, которое было у святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. को हिदायत पाता है Очень жаль, что незнающие мусульмане нашего времени не смогли по достоинству оценить этого пророка, мир и благословен Аллах да пребывает с ним, и впали в заблуждение в каждом деле. ये आ हजरत И они дают такое толкование понятия «печать пророков», которое не восхваляет святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а оскорбляет его, словно в пречистой душе святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не было силы предоставить другим изобилие духовной милости и сделать их совершенными, и он пришел только для того, чтобы научить следованию сухой букве шариата, то есть закона Божьего. ताला ने फरमाया Тогда как Всевышний Аллах научил эту умму следующей молитве. «Ихдина сират аль-мустаким, сират аль-ладина на'амта алейхим, гайри аль-магдуби алейхим валаддалин». ये लोग ईमान नहीं लाते То есть веди нас путем прямым, путем тех, кого ты одарил своей благодатью, не тех, кто वजह थी впал в заблуждение, не тех, кто навлек на себя твой гнев, не тех, кто впал в заблуждение. Так что если эта умма не является наследницей прежних пророков, и для нее нет никакой доли из этой награды, тогда почему она была научена этой молитве? एक बात में ठोकर खाई Эта цитата тоже была взята из книги обетованного Мессии, алейхиссалям, «Хакикатуль Вахи». Рассказывая о могучих чудесах святого пророка, саллаллаху, обетованный Мессия, мир ему, сказал: से पाक में при такой степени приближения и встречи с Богом, иногда с человеком происходят такие вещи, которые кажутся сверх человеческих сил, и они содержат в себе проявление сил Бога. Как, например, во время битвы при Бадре, когда наш вождь и повелитель, вождь всех посланников, Хазрат Печать Пророков, саллаллаху, бросил пригоршник камней в сторону врагов, он сопроводил это не только своей молитвой, но и своей духовной силой, в которой проявилась сила Бога. И это оказало на армию противников такое необычное влияние, что не осталось ни одного из них, на глаза которых это не оказало бы действия, и все они словно ослепли. इंतजारी मौजूद Хазур поясняет: फरमाते हुए нет никакого сомнения в том, что там произошла сильная буря после того, как он бросил эту горсть. И именно это стало причиной этой бури. मूर सादर होते हैं कि जो बशरियत Далее बड़े हुए होते он пишет: и среди них возникло такое сильное беспокойство, что они стали беспорядочно метаться, словно они потеряли разум. И Всевышний Аллах указывает на это чудо в следующем аяте. И не ты бросил, о Мухаммад, когда бросил ты, но Аллах бросил. Сура Аль-Анфаль, аят 18. То есть это было скрытым проявлением силы Бога, потому что это было не в силах человека. बड़े हुए मालूम होते Также чудо раскола Луны тоже произошло благодаря проявлению Божьей силы, поскольку никакая мольба не участвовала в этом. हजरत खातमुल अंबिया Потому что это чудо произошло только по указанию пальца святого пророка саллаллаху, который был наполнен Божьей силой. चलाई И есть много такого рода чудес, которые святой пророк саллаллаху явил благодаря своей духовной силе, в которой не участвовала никакая мольба. खुदाई ताकत Однажды он опустил свои пальцы в пиалу с малым количеством воды и настолько увеличил उनमें से ऐसा न रहा ее количество, что ей могла напиться целая армия, и все верблюды и лошади, но ее оставалось столько же, сколько было. लेकिन Однажды он положил руку на несколько лепешек, и ими насытились досыта тысячи голодных и испытывающих жажду. और वो सब Однажды, благословив своими губами малое количество молока, он напоил целую общину. के मदहोशों की Однажды, поместив свою благословенную слюну в колодец с горькой водой, он сделал ее очень чистой и сладкой. Иногда он прикладывал руку к тяжело раненым и исцелял их. Однажды в ходе битвы, после получения удара, у кого-то вытек глаз, но он своей благословенной рукой исцелил его. Есть еще много таких дел, которые он совершил благодаря своей личной духовной силе, которую скрытым образом сопровождала сила Бога. काम न था Затем Мессия обетованный, мир ему, обращаясь к тем, кто говорит, что Иисус, мир ему, пребывает жив на небесах, в своем физическом теле, сказал: вечной небесной жизнью обладает только святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Все Божьи книги единогласно подтверждают, что пророки и святые люди после смерти
еще раз оживляются, то есть им даруется своего рода новая жизнь, которая не дается другим людям. На это же указывает тот хадис, в котором святой пророк ﷺ сказал, что Бог не оставит меня мертвым в могиле, но оживив меня, Он вознесет меня к себе. Истинная суть этого хадиса заключается в том, что честь, оказанная мне Богом, выше, чем оставление меня в могиле в течение 40 дней. То есть в течение этого срока я буду вознесен к Аллаху. Хазур поясняет, это слова самого святого пророка ислам. Но ни один мусульманин не говорит, что он пребывает живым на небесах. Далее Мессия обетованный, мир да пребывает с ним, говорит, теперь надо посмотреть, что выше, оживление в могиле нашего вождя, повелителя святого пророка ислам, и его вознесение после этого, или вознесение Иисуса, мир ему. Более того, факт заключается в том, что жизнь Иисуса, сына Марии, мир ему, в своей степени ниже жизни Хазрата Моисея, мир ему, и правильное вероучение, относительно которого имеют единое мнение прежние праведные люди, и свидетелем чего является хадис о Миарадже, духовном вознесении, заключается в том, что все пророки на небесах пребывают в телах, похожих на их земные тела. Хазур поясняет, то есть между ними есть сходство, но они не являются полностью идентичными. Далее Мессия обетованный, мир ему, говорит, их жизнь более могущественна, чем жизнь мучеников. Хазур говорит, обратите внимание, в Коране говорится о мучениках, что они не мертвые, а живые, но пророки еще более живые, чем мученики. Далее Мессия обетованный, мир ему, говорит, и жизнь нашего повелителя, нашего вождя, святого пророка, саллаллаху алейхи, достанем жертвы за него я, мой отец и моя мать, является наиболее совершенной, наиболее могущественной, наиболее благородной. Его святейшество Мессия, мир ему, Мессия Иисус, вместе со своим двоюродным братом и наставником Хазратом Яхья, то есть Иоанном Крестителем, находятся на втором небе, в то время как наш вождь, наш повелитель, Хазрат Мухаммад, саллаллаху алейхи, восседает на самом высочайшем месте, выше которого нет, у древа крайнего предела, вблизи своего величайшего друга. И приветствие его миром и молитвы за него постоянно доходят до него. О Аллах, благослови нашего вождя Мухаммада, саллаллаху алейхи, и благослови народ нашего вождя Мухаммада, саллаллаху алейхи, которого ты благословил больше, чем кого-либо из своих пророков. Не спошли ему свои благословения и приветствуй его миром. Это тоже была цитата из книги Заля Аухам «Удаление сомнений». Рассказывая о том, что мы обрели Бога посредством святого пророка, обетованный Мессия, мир ему, говорит, наша душа и каждая частица нашей сущности простирается низ перед тем властным, истинным и совершенным Богом, в деснице которого сотворена каждая душа и каждая частица всех творений вместе с их способностями, и благодаря сущности которого существует каждая сущность, и ни одна вещь не может выйти за пределы Его знания, Его правления и Его власти. Да будут ниспосланы тысячи благословений и приветствий миром, и милости, и благодати этому пречистому пророку Мухаммаду, избраннику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, благодаря которому мы обрели того живого Бога, который, говоря с нами, являет нам знамение своего существования. И являя нам сверхъестественные знамения, Он являет нам сияющие образы своих давних и совершенных сил и способностей. Таким образом, мы нашли такого посланника, саллаллаху алейхи, который показал нам Бога, создавшего с помощью своих совершенных сил каждую сотворенную вещь. О, каким величием обладает Его могуществом, без которого ни одна вещь не обрела своего облика, и без Его поддержки ни одна вещь не может сохраниться. Он является нашим истинным Богом, обладающим неисчислимыми могущественными способностями, обладающим неисчислимыми проявлениями красоты, обладающим неисчислимыми благодеяниями, и помимо которого нет другого Бога. Затем Мессия обетованный, мир да пребывает с ним, обращаясь к своим противникам, говорит, что в то время, как вы обвиняете меня в том, что якобы я унизил статус святого пророка, мир и санах да пребывает с ним, я утверждаю, что все, что я получил только благодаря святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он пишет об этом в своей книге, написанной на арабском языке, «Милости всемилостивого».
Я, говорит Хазур, приведу перевод цитаты из нее. «Клянусь Аллахом, что эта моя победа одержана благодаря деснице моего владыки. Так что я восхваляю его и призываю благословение на арабского пророка, саллаллаху алейхи вассалям, посредством которого были ниспосланы все благословения. Основа и итог всего от него. И он предоставил мне корни и ветви жизни. И он взрастил каждое мое семя и саженец. И он наилучший из выращивающих». Затем Мессия Бетаваны, мир да пребывает с ним, сказав, что все, что он получил благодаря святому пророку, и еще больше разъясняет это. Он говорит: «Я клянусь им же, то есть Всевышним Аллахом, и утверждаю, что так же, как он общался с Авраамом, Исхаком, Исмаилом, Якубом, Мусой и Исой, Мессией, сыном Марии, и после всех с нашим пророком, саллаллаху, он общался так, что ниспослал ему самое сияющее и самое чистое откровение. Он также даровал мне честь общения с ним, но эта честь оказана мне только благодаря моему полному повиновению святому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Если бы я не был из уммы, то есть общины святого пророка Мухаммада, саллаллаху, и не повиновался бы ему, то мои дела, даже если бы они были высотой с горы, даже тогда никоим образом не была бы мне оказана честь общения с ним. Потому что теперь, помимо пророческой миссии Мухаммада, все другие пророческие миссии прекращены. Ни один законодательный пророк уже не может прийти, но может появиться пророк без своего шариата, закона Бога, без книги. Но он может быть только из уммы святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Эта цитата взята из книги «Божьи проявления». Затем Мессия Бетаваны, мир да пребывает с ним, говорит о восхвалении Всевышнего Аллаха, саллаллаху, и призвании благословения на святого пророка, саллаллаху. «О Бог, тысячи и тысячи благодарностей Тебе за то, что Ты сам сообщил нам путь познания Тебя. И ниспослав святые книги, Ты уберег нас от ошибок и промахов мысли и разума. И благословение и мир тому вождю посланников, Мухаммаду, избраннику, мир и благословение да пребывает с ним, и его семье, и его сподвижникам, благодаря которому Бог наставил на прямой путь этот заблудший мир. И он, саллаллаху алейхи вассалям, является воспитателем, приносящим пользу, который заново наставил на прямой путь те Божьи создания, которые забыли его. Он является тем одаривающим милостями, благодетелем, который освободил людей от бед многобожия и идолов, и он является светом и распространяющим свет. И он осветил мир светом единобожия. Он является врачевателем и целителем всего мира, который утвердил стопы людей с испорченными сердцами. Он является самым щедрым и являющим чудеса, который напоил мертвых водой жизни. Он является милосердным и снисходительным, который перенес горе и боль ради своей уммы. Он является храбрецом и великим борцом, извлекшим нас из пасти смерти. Он является кротким и бескорыстным человеком, который поклонялся Всевышнему Богу, служа Ему. Он принизил свою сущность до состояния пыли. Он является совершенным человеком, исповедующим единобожие и морем знания, которому нравилось лишь величие Всевышнего Бога, не придававшим ценности ничему другому. Он является чудом всемилостивого, и, будучи неграмотным, он овладел истинными знаниями от Бога. И он осудил все заблуждения каждого народа. Согласно повелению Всевышнего Аллаха, призывание благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, является обязанностью каждого верующего мусульманина. Без этого невозможно достичь того уровня любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, который должен иметь каждый верующий. И ни одна молитва, в которой нет Даруд Шарифа, не достигает степени принятия. Но мы должны помнить, что основной целью призывания и благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, должно быть наше стремление обрести любовь к нему, и любовь к нему должна быть выше любви ко всему иному. Рассказывая о смысле призывания и благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Мессия Бетаваны, мир ему, сказал: «Как я уже говорил на одном собрании,
чтение молитвы Даруд Шариф, कि जिसने लोगों то есть призывание благословения на святого пророка, वो नूर имеет целью, रफ्शां чтобы благородный Бог не спаслал свои совершенные благословения वो हकीम на благородного посланника, саллаллаху алейхи вассалям, दिलों का и сделал его источником благословений для всего мира, करामत निशान и чтобы его святость и достоинство и его слава проявились в этом мире и мире следующем. कि जिसने उम्मत के लिए Эта мольба должна произноситься с полной погруженностью в нее, подобно тому, как молится тот, кого постигла какая-то беда. मुंह से निकाल कर लाया Дарауд Шариф надо читать так, как вы молитесь своими самыми сокровенными молитвами, исходящими из самой глубины сердца. वो कामिल मुआहिद Более того, ваши смирения и мольба должны быть еще более сильными, чем в молитвах для себя, и в Дарауд Шариф не должно быть никакой части для себя, с надеждой получить за это что-то. कानी में Более того, цель призывания благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, должна быть чиста от всего иного, кроме того, чтобы его слава осветила этот мир и жизнь будущую. ये कौम की गलतियों Это должно быть главной целью намерения произносить Дарауд Шариф. И это же должно быть главной целью, к которой должен стремиться произносящий его. И в этом должно быть присутствовать постоянство и днем, и ночью до такой степени, чтобы в сердце не было никакого иного желания больше этого. जिसके बगैर В этом и के माया проявляется истинная любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. एक मोमिन को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Далее, в одном из своих писем, адресованного миру Аббас Али, шаху, который позже стал отступником, Мессия Бетавана, мир да пребывает с ним, пишет: «Обращайте особое внимание на чтение Дарауд Шариф, то есть призывание благословения на святого пророка, мир и благословение да пребывает с ним. И желайте благословения для благородного посланника с такой силой и искренностью, как только может желать человек для самого дорогого для него человека. И желайте этого с сильным смирением. И в этой мольбе и смирении не должно быть никакого рода неискренности. Должно быть так, чтобы установилась искренняя дружба и любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и с полной искренностью души просились те благословения для святого пророка, которые содержатся в Дарауд Шариф. Признаком личной любви к нему является то, что человек никогда не утомляется и не испытывает усталости от чтения Дарауд Шариф, и в него не примешивается достижение личных целей. Он должен читаться с единственной целью, чтобы благородный Бог не спасал свои благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Затем на одном из собраний Мессия Бетаван, мир ему, сказал: «Благодаря именно Дарауд Шарифу я вижу, как изобилие милости Всевышнего Аллаха в виде необычного света направляется к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и входит в него. И затем они исходят из него безграничными мощными волнами, и они доходят до каждого достойного человека в соответствии с его достоинствами. Безусловно, никакая милость не может дойти до других без посредничества святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А что такое Дарауд Шариф или Салават Шариф? Это сотрясение трона посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, из которого выходят волны света. Тому, кто хочет обрести изобилие милости и благодати, необходимо чаще читать эту молитву, чтобы эта изобильная милость пришла в движение. Затем в одном из своих писем, рассказывая о том, в каком количестве надо читать Дарауд Шариф, он говорит: «Самым лучшим Дарауд Шарифом является тот, который был произнесен благословенным языком святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». И этим Дарауд Шарифом являются слова: Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима, иннака хамидум маджид. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин, кама баракта аля Ибрахима وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. О мой Аллах, покровительствуй Мухаммаду и народу Мухаммада, как покровительствовал Ты Аврааму и народу Авраама. Воистину, Ты достохвальный, славный.
«О мой Аллах, не спошли благословения на Мухаммада и народ Мухаммада, как не спаслал Ты благословение на Авраама и народ Авраама. Воистину, Ты достохвальный, славный». Этот Даруд Шариф является самым благословенным из всех видов Даруд Шарифа и является постоянным вирдом этого смиренного раба Божьего. И нет никакой необходимости в каком-либо определенном количестве произнесения Даруд Шарифа. Самое главное, произносить его с полной искренностью, любовью, полным вниманием и смирением, и произносить его до тех пор, пока сердце не обрело мягкости, и человек не забыл о себе самом, полностью оказавшись под действием Даруд Шарифа. И в его сердце появилось довольство и сильное желание обрести любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи. Затем рассказы о мудрости чтения этой молитвы, Даруд Шариф, призывание благословения на святого пророка, саллаллаху алейхи. Мессия обетованный мир ему сказал: «Хотя святой пророк, саллаллаху алейхи, не нуждается в мольбе кого-либо, но в этом чтении Даруд Шариф скрывается глубокая тайна. Тот человек, который из-за любви к кому-то желает ему милости и благословения, по причине связывающей его с ним любви, становится частью этого человека. И поскольку изобилие милости единого Бога, святому пророку, саллаллаху алейхи, безгранично, поэтому призывающий на него благословение Всевышнего Аллаха из-за любви к нему получает часть этих бесчисленных благословений в соответствии с тем, насколько сильно их желание этого. Но без сильной духовной страсти или личной любви к святому пророку человек получает мало этой милости. Таковы пути чтения Даруд Шариф. Сейчас, говорит Хазур, я прочитаю несколько стихотворений обетованного Мессии, мир ему, посвященных святому пророку, саллаллаху алейхи, написанных на арабском языке, в которых он рассказал о достоинстве, высоком статусе и святой силе святого пророка, своей любви к святому пророку, и об отношении к нему людей, несмотря на его любовь к святому пророку. Из всех цитат, которые я прочитал, нет ничего, кроме любви к святому пророку, но несмотря на это, большинство мусульман настроены против него. Обо всем этом он говорит в следующих своих стихах. Нет никакого сомнения в том, что Мухаммад, саллаллаху алейхи, является наилучшим из творений. Он избранник из почитаемых и выбран вождем из всех вождей. Клянусь Аллахом, что Мухаммад, саллаллаху алейхи, является наместником Бога на земле, и посредством его можно дойти до дворца султана, то есть Аллаха. Воистину, я оживлен благодаря его оживлению. О, какое это чудо! И как прекрасно он оживил меня! О, мой повелитель, я пришел к твоей двери, будучи беспомощным и просящим, тогда как народ подвергал меня мучениям, обвиняя в неверии. Посмотри на меня с милосердием и снисходительностью. О мой повелитель, я один из самых смиренных твоих слуг. Моя сущность устремляется к тебе с сильным желанием. О, если бы у меня были силы летать! Это были несколько примеров сильной любви обетованного Мессии, мир ему, к святому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи, и того, как народ мучил его. Дай нам, Всевышний Аллах, возможность наилучшим образом понять его высокий статус и его достоинство, и действовать в соответствии с этим. В заключение еще раз прошу вас молиться за умму Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Нет никакого сомнения в том, что они могут говорить что угодно против нас. Но большинство из них противодействует общению по причине незнания о ней и из-за страха перед так называемыми богословами, муллами. Но поскольку они относятся к нашему повелителю, Хазрату Мухаммаду, избраннику, саллаллаху алейхи, поэтому в настоящее время, когда они пребывают в плохом состоянии, вы должны молиться за них, чтобы Всевышний Аллах избавил их от этого состояния. Большинство мусульманских стран стали жертвами трудностей и проблем, и их внутренние смуты и раздоры привели их к краю пропасти, погибели. Да окажет Всевышний Аллах им свою милость, чтобы они вышли из этого состояния. Их политики и лидеры тоже не имеют никакого страха перед Богом и не следуют справедливости. Пусть Всевышний Аллах создаст это в них и их народах.
Потому что народ, следуя за своими ошибающимися лидерами, проявляет любовь к своей стране неправильным образом. И вместо того, чтобы любить свою страну правильным образом, они наносят ей еще больше урон. Пусть Всевышний Аллах дарует им способность любить свою страну, следуя принципу справедливости. В ином случае, обстоятельства их будущего представляются очень страшными. Пока что эти страны свободны. Но если будут продолжаться те события, которые сейчас в них происходят, я опасаюсь, что они попадут в подчинение других стран. Поэтому существует большая нужда и потребность в молитвах. Те организации, которые созданы во имя Ислама, оскорбляют имя Всевышнего Аллаха и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Пусть Всевышний Аллах избавит от них мусульманскую умму и остальной мир. Потому что такие организации стали большой угрозой для всего мира, и эти люди стараются запятнать прекрасный образ ислама. И когда община предпринимает попытки, чтобы показать миру прекрасное учение ислама, то их отвратительные действия мешают нам это делать. И пусть Всевышний Аллах избавит нас также от тех противников ислама, которые представляют ислам в искаженном виде. И пусть Он увеличит нас в сильной любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и дарует нам возможность выполнять все свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям. После пятничной молитвы я возглавлю джаназа намаз по двум умершим. За упокойная молитва первого из них, уважаемого Ихсануллах Сахиба из Карачи, который в это время находился в Великобритании. Его тело уже привезли. Он умер 19 января от рака. Ему было 57 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был внуком сподвижника обетованного Мессии Хазрата Ахмад-Дин Сахиба. Он регулярно совершал все молитвы. Он помогал всем людям, был очень сострадательным, сочувствующим, терпеливым, благодарным и отдающим предпочтение религии перед миром. И он обладал очень хорошей нравственностью. Он был праведным и очень искренним человеком. Он служил своим родителям и относился к ним с любовью. Относился с любовью к своей жене и детям. Он никогда не проявлял строгости, жесткости. Но если он иногда проявлял строгость, то сразу старался исправить это. Пусть Всевышний окажет ему свою милость и охранит его детей, которые находятся в Пакистане. И пусть он станет их покровителем. Последние 10-12 лет он жил в Англии, и 3-4 года назад его заявление на получение статуса беженца было удовлетворено. Он имел честь служить общине в отделе по строительству мечети. У него осталась жена, 6 дочерей и 1 сын. Пусть Всевышний Аллах будет покровителем их всех. По второму покойному будет прочитан джаназа гайб, то есть заупокойная молитва в отсутствии тела умершего. Его имя Ала Наджми. Он был старшим братом уважаемого Икрама Наджми. 10 лет назад он заболел раком печени, после чего врачи говорили, что ему осталось жить только несколько месяцев. На по милости Всевышнего Аллаха он прожил после этого 10 лет. 10 декабря 2012 года, в день своей смерти, он находился один дома. Когда его старшая дочь вернулась из школы, он попросил ее: «Оставь меня одного, я хочу прочитать молитву». А когда она вошла в его комнату, после совершения молитвы он уже лежал на кровати и предстал перед своим Господом. «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун». Воистину мы от Аллаха, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Покойный был очень праведным и искренним человеком. Он сильно любил Ахмадийский халифат и был готов отдать свою жизнь ради него. Он с большим желанием принимал участие в делах общины. Вместе с другими своими арабскими братьями он записывал текст программы на арабском языке «Прямой разговор». Он редактировал тексты переводов на арабский язык пятничных проповедей и книг. Покойный был муси, то есть участником программы «Завещатели». У него остались родители, жена и дети, 2 дочери и 1 сын. Его сын родился в день выбора 5-го халифа Мессии Обетованного, поэтому они назвали его Масрур.
Хани Тахир Сахиб пишет о нем. Покойный Аля Наджми Сахиб и покойный уважаемый Мустафа Сабит Сахиб были похожи своей любовью, чистотой, покорностью, терпением в болезни, отсутствием жалоб и смирением. Общим у них является также и то, что оба заболели болезнью, при которой человек долго не живет и не может полноценно трудиться. Но они оба долго боролись со своей болезнью и много трудились и служили. Хазур подтверждает. Да, это совершенно верно. Покойный Аля Наджми Сахиб редактировал переводы на арабский язык книг обетованного Мессии, мир ему, и мои пятничные проповеди. Несмотря на свою болезнь и слабость, он работал очень активно. И последнее письмо, которое я получил от него, было о том, что он закончил редактирование моего обращения к студентам Ахмадийского мусульманского университета в Великобритании. И он очень благодарил Аллаха за то, что он дает возможность ему заниматься этим. Тахир Надим Сахиб пишет, Аля Наджми Сахиб отличала одна черта. Он всегда спешил делать добро. Он уже знал, что дней его жизни осталось уже мало, поэтому он спешил наполнить свои оставшиеся дни праведными, добрыми делами. Ему отправляли перевод каждой хутбы для редактирования, а если иногда по какой-то причине это было сделано с опозданием, то от него приходили электронные письма жалобы, почему ему до сих пор не отправили хутбу. Несмотря на свою болезнь и проблемы со зрением, он очень активно и с большим желанием делал свое дело. Он много раз присылал письма в арабский отдел. Я плохо себя чувствую, поэтому пришлите мне какое-нибудь дело. То есть работа на общину была для него лекарством. Иногда он писал, когда я пишу о своей болезни, то только для того, чтобы вы молились за меня, а не для того, чтобы вы перестали присылать мне работу. Му'мин Тахир Сахиб пишет, этого смиренного связывали спокойным отношением, наполненные любовью. Одной из отличительных его черт было то, что он был доволен тем, что Аллах решил для него. Он был уповающим на Аллаха и очень сильно любил Ахмадийский халафат и был предан ему. Полностью подчинялся системе общины. Он без устали помогал арабскому отделу своими знаниями. Еще одной его отличительной чертой было хорошо принимать гостей. Он научил своих детей сильно любить общину и Ахмадийский халифат и хотел, чтобы его дети выучили язык урду. Его старшая дочь знает много поэм Мессии Бетавана Александра на языке урду. Он старался ежегодно приезжать на Джалсу Салана, и, несмотря на свою мучительную болезнь, вместе с другими гостями спал на полу. Он был таким помощником Ахмадийского халифата, который тихо, смиренно, до последнего своего вздоха неустанно работал на общину. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Когда болея, он говорил о своих детях, то всегда повторял, Всевышний Аллах никогда не позволит моим детям испортиться. Пусть Всевышний Аллах примет все его молитвы и добрые пожелания о его детях. И Аллах сам станет их покровителем. Пусть Всевышний Аллах дарует Ахмадийскому халифату могучих помощников из арабского мира, похожих на него и даже лучше его. Аминь. बड़ा इस पर शुक्र अदा किया करते थे कि अल्लाह ताला इसकी तौफीक दे रहा है। ताहिर नदीम साहब लिखते हैं कि आला नजमी साहब की ख़ास सिफत यह थी कि उन्हें नेकी करने की बहुत जल्दी थी। उन्हें मालूम हो गया था कि ज़िंदगी के दिन थोड़े हैं, इसलिए बाकी दिनों को वो ज़्यादा से ज़्यादा अमाल सालिहा से भर देना चाहते थे। हर खुतबे का तर्जुमा उन्हें भिजवाया जाता था, लेकिन अगर किसी वजह से उनको खुतबा ना पहुँचता तो उनकी तरफ से शिकवे का ईमेल आ जाता कि इस दफ़ा आपने मुझे खुतबा क्यों नहीं भिजवाया। बावजूद बिनाई पर बीमारी का असर होने के वो ये काम तंदही से अंजाम देते थे। कई दफ़ा अरबी टेस्ट को ईमेल कर कहते थे कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, इसलिए अगर कोई जमाती काम है तो इरसाल करें। यानी इस तबीयत की ख़राबी को ठीक करने के लिए जमाती काम ही एक दवाई है। और बाज़ दफ़ा ये भी जिक्र करते कि बीमारी का मैं लिखता हूँ सिर्फ दुआ के लिए, इसका ये मतलब नहीं है कि आप मुझे काम भेजना बंद कर दें। मोहम्मद ताहिर साहब कहते हैं कि मरहूम के साथ खाकसार का गहरे प्यार का ताल्लुक़ था। रज़ा बिल क़ज़ा, बेइंतहा तवक्कुल, खिलाफत से शदीद मोहब्बत
और वफा, निज़ाम जमात की इताअत, अरबिक टेस्ट की इल्मी कामों में अनथक मदद और मेहमान नवाजी इनके नुमायाँ और साफ थे। उन्होंने अपने बच्चों को जमात और खिलाफत से शदीद प्यार सिखाया, उन्हें उर्दू सिखाने की कोशिश की। उनकी बड़ी बेटी तो हज़रत वसीम अलैहिस्सलाम की उर्दू नज़में याद की हुई हैं उसने। हर जलसे पर आने की कोशिश करते और बावजूद कैंसर जैसे मूजी मर्ज़ के दूसरे मेहमानों के साथ ज़मीन पर सोते थे। वो खिलाफत के ऐसे मददगारों में से थे जो नहायत खामोशी और आजिज़ी से और ज़िंदगी के आखिरी रमक तक अनथक काम करते हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाता चला जाए। अपने बच्चों की जिक्र होता जब बीमारी के बारे में, बीमारी के दौरान, तो हमेशा यही कहा करते थे कि अल्लाह ताला मेरे बच्चों को ज़ाया नहीं करेगा। अल्लाह ताला अपने बच्चों के बारे में जो उनकी नेक तमन्नाएँ और दुआएँ हैं कबूल फरमाए और ख़ुद उनका कफ़ील हो। अल्लाह ताला अरब दुनिया में इन जैसे और इनसे बढ़कर खिलाफत के मददगार सुल्तान नसीर अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना वमिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।